Приветствуем наших подписчиков и гостей канала Код Изобилия. Друзья, мы вас всех приветствуем в изобилии и достатке. Сегодня у нас с вами гороскоп, и мы поговорим о знаках зодиака, которые станут успешными, достигнув высот после 40 лет. Что эти счастливчики, кто действительно сможет достигнуть высот после 40 лет, далее в этом видео. А прямо сейчас подпишитесь на канал Код Изобилия, ставьте лайк этому видео и обязательно поделитесь этим видео с теми, кому вы считаете, что эта информация будет полезна и важна. Вы знаете, считается, что если человек не стал успешным к 35 годам или к 40 годам, то едва ли он уже таковым станет. Но практика показывает, что именно так все и есть. И чего-то достичь многим людям удается именно в молодые годы, когда у них много сил, энергии, времени, когда они не заняты семьей и детьми. Но вы знаете, есть некоторые люди, которые действительно чего-то могут добиться только после 40 лет, когда становятся зрелыми, когда приобретают мудрость, какие-то знания. И так часто бывает в случае с представителями нескольких знаков зодиака. Кто же эти знаки зодиака, кто станут успешными, достигнув высот после 40 лет? На первом месте это знак зодиака Телец. Вы знаете, уважаемые тельцы, вы сами по своей натуре, вы достаточно толковые люди, вы достаточно много понимаете, разбираетесь, знаете, и вы создаете семью и рожаете детей, вы уже поздно. В карьере тельцы тоже не сразу добиваются успеха. Все дело в том, что тельцы сами по себе, они такие вот медлительные, нерасторопные, предпочитают все продумывать до мелочей, планировать, а потом только приступают уже к определенным активным действиям. И таким образом тельцы избегают всевозможных ошибок, но только вот прогресс в делах и результат они видят при этом довольно поздно. Поэтому тельцы, как правило, достигают каких-то успехов, высот именно в карьере, в бизнесе уже только после 40 лет. Но это также нормально, потому что тельцы по своему характеру, они вот нерасторопны, они должны все взвесить, все обдумать. При этом обдумать не просто вот так, раз, два, три, пять, 10, да, а до мелочей, до всех-всех-всех пунктов, потому что, вот такие вот тельцы, и это, с одной стороны, возможно, кто-то расстраивается, что в 30 лет не может ездить на машине Porsche Cayenne, а кто-то в 40 только осознает и понимает вкус своей жизни, и понимает, как он может заработать на более дорогую, например, машину и так далее. Поэтому, уважаемые тельцы, все в ваших руках. Следующий знак зодиака – это Стрелец. Уважаемые стрельцы, вы любите свободу, и вы за это любите и цените. Поэтому стрельцы всегда стараются попробовать себя в разных профессиях, для того, чтобы определить, понять для себя, что им больше всего нравится в жизни. И, конечно же, у стрельцов все это отнимает время, отнимает силы, и только к 35 годам представители данного созвездия находят в себе дело по душе и начинают развиваться. И каких-то успехов они уже могут добиться только после 40 лет. Поэтому, уважаемые стрельцы, не расстраивайтесь, если вам еще нет 40 или есть 40, возможно, все у вас будет в 50 лет. Помните, Москва слезам не верит, в 40 лет все только начинается, и это, наверное, больше к стрельцам и подходит. Следующий знак зодиака, который может после 40 лет добиться каких-то успехов, признания, это знак зодиака Водолей. Вы знаете, уважаемые водолеи, вы в молодые годы, вы всегда предпочитаете рисковать, совершать какие-то необдуманные поступки. И так проявляется стремление водолеев к независимости и свободе. И подобное поведение, уважаемые водолеи, нередко приводит вас к совершению ошибок и к провалам. Но после 40 лет вы успокаиваетесь, становитесь более мудрее, более становитесь такими вот вдумчивыми, расторопными, рассудительными. И к этим качествам еще и добавляется опыт, который вы приобретаете со временем.
В результате вы и после 40 лет, уважаемые водолеи, добиваетесь действительно головокружительных успехов. Поэтому, уважаемые водолеи, не расстраивайтесь, если у вас что-то сегодня или сейчас в данный период времени не получается, потому что вам нужно, знаете, созреть душой и телом к определенным именно действиям, к определенным шагам, планам, потому что все приходит с опытом. Если нет у вас опыта, вы не совершаете ошибок, то, к сожалению, вы ничего не сможете достигнуть. Такова ваша природа. Следующий знак зодиака – это Овен. Овны, вы сами по себе, вы целеустремленные, у вас есть упорство, и в молодости почему-то вот этой целеустремленности, от этого упорства, от этих качеств у вас толку мало, потому что вы быстро теряете интерес к тому, чем вы занимаетесь. То есть при этом вы могли сегодня утром проснуться, загореться каким-то новым проектом, новой какой-то идеей, и буквально через неделю вы уже гаснете, вам это уже становится неинтересно, и это приводит к тому, что вы не можете довести никакое дело до конца, и, соответственно, вы не можете увидеть результат. Но к 40 годам у овнов формируется уже его предпочтение. Вы понимаете, в каком направлении вам работать, где вам нужно больше приложить усилий, и в результате чего вы действительно добиваетесь успеха. Поэтому, уважаемые овны, не расстраивайтесь, если у вас что-то в данный период времени не получается. Видимо, вам нужно еще проработать какие-то моменты, отработать какие-то негативные моменты в вашей жизни, и постепенно, по чуть-чуть, к 40 годам знаете, вот после 40 лет у овнов прямо открываются глаза, и они осознают и понимают, что они хотят от этой жизни. Поэтому, овны, у вас все впереди. Следующий знак зодиака – это Козерог. К быстрому и стремительному карьерному росту люди этого знака зодиака, как правило, не имеют никакого стремления. Козероги хотят все изучить, все попробовать, все понять. И, к сожалению, как правило, на это уходит время. На руководящих должностях такими темпами козероги оказываются только к 40 годам. К этому же возрасту козероги могут и открыть свой бизнес. В любом случае, они будут успешны и востребованы. Друзья, и вот в людей, которых мы назвали, это у нас Козерог, это Овен, это Водолей, Стрелец и это Телец. Обращаем ваше внимание, в эти знаки зодиака, людей именно с этим знаком зодиака стоит верить. И тогда они действительно достигнут высот и окажутся на вершине. Но вы должны понимать, что это произойдет только в зрелом возрасте.